В прошлой серии я показывал, как 4 часа подряд отдирал наклейки с окон. Звучит забавно, но это реально заняло целый день. Сегодня 4-й день подготовки дома к сдаче. Я понял, что самому генеральную уборку после стройки делать нереально. Пыли и грязи слишком много. Этим должны заниматься профессионалы. Клининговые компании снимают наклейки сами, это уже входит в стоимость. Если уж что-то сильно прилипло, максимум пару тысяч сверху и все аккуратно убирают. Теперь я понимаю, что зря потратил столько времени. Вывод простой, иногда выгоднее заплатить, чем тратить силы и часы впустую. А в следующей серии будем искать клининг и разбираться, каких специалистов будем выбирать.